мой родной город Петропавловск. И мой тоже. А, ну да. Лешечка у меня здесь родился. Да. Ёшкин свет, ну давай, пожалуйста. Ай, ты наклоняешь эту фигню. Не бойся, я с тобой. Здесь ему страшно. Вот на такой мы высоте. Красота. О, сейчас не страшно уже. Сейчас на самой высоте. Вот это да! Мама боится сама поворачивать. Красота. А мы бабин дом отсюда увидим? Нет, это тоже. Вон. Нет, нет. Прикол. Прикол. А мне нравится. Оп, оп.